Неделю назад уже собирался этот эпизод снимать, купил там бананы, все подготовил, и потом забыл просто. Забегался, там времени не было снимать, я про бананы забыл, и вчера чистил холодильник, и там в самой глубине, вот знаете, там место есть такое в холодильнике, где все вот прячется там, да, вот в самой глубине нашел бананы мои. Привет, друзья! Снова с вами Антон на канале Специи по вкусу. Давно я уже ничего не делал вкусненького, все болтовня, да болтовня там. Давайте замутим что-нибудь интересное. Давайте сделаем банановый хлеб. Я вот для себя делал банановый хлеб где-то около месяца назад. Повесил фотку на Инстаграм. И у меня там 4 или 5 подписчиц уже целый месяц меня преследуют, рецепт хотят. Знаете, рецептов бананового хлеба существует не меньше, чем рецептов блинов или борща какого-нибудь. Можно сделать его плотным, можно сделать его пышным, темным, светлым, сочным, сухим. В общем, как вам больше нравится. Мой банановый хлеб получается такой вот плотный, темный, тяжелый, такой насыщенный вкусом и очень-очень сочный внутри. Давайте сразу посмотрим на ингредиенты. По ходу дела я вам объясню, что они в вашем рецепте делают. Мне кажется, так намного интереснее, когда вы понимаете, для чего они там вообще нужны. И если вам так интересно, напишите в комментариях. Если вы просто предпочитаете, чтобы я делал обычные такие коротенькие там рецептики, быстренькие, без всяких объяснений, я тоже так могу делать, но мне просто кажется, что так будет интереснее. Итак, в банановый хлеб можно добавлять разнообразные начинки, там буквально все, что вам нравится. Вот и клюкву, и изюм, и орехи, можно другие какие-нибудь фрукты или ягоды мелко-мелко порезать, тоже туда прям добавить. Даже те же самые бананы можно порезать кусочками, туда добавить, получается замечательно. Итак, для этого рецепта нам надо будет 600 граммов обычной белой муки. И так как мы делаем темный хлеб, то цвет муки нам особенно не важен, поэтому я возьму 400 граммов обычной белой муки. Для того, чтобы добавить в хлеб текстуру и для того, чтобы приятнее было его жевать, я добавлю еще 200 граммов цельнозерновой муки. То есть у нас получается 400 граммов обычной муки и 200 граммов цельнозерновой муки. Теперь вот тут у меня есть 250 граммов темного сахара. Кстати, чем темнее сахар, тем будет лучше. И если ваши бананы очень-очень-очень переспелые, то уменьшите количество сахара граммов на 50. То есть берите граммов 200 где-то сахара, иначе ваш банановый хлеб получится просто очень такой приторно-сладкий. Еще для этого рецепта нам понадобится 50 граммов сахарной патоки. Она нам добавит еще один уровень вкуса. Она добавит такой вот легкий такой запах брожения. И она добавит такой вот довольно заметный запах такого паленого сахара. Если у вас нету сахарной патоки, если вы не можете ее найти, то ничего страшного, просто возьмите темный сахар и будет отлично. Если у вас нет темного сахара, возьмите обычный белый сахар, тоже будет очень вкусно. Затем для этого рецепта мы возьмем пол чайной ложки соды и чайную ложку разрыхлителя. Знаете, я очень не люблю, когда вот моя выпечка, она пахнет содой, меня так аж прям коробит довольно сильно. Поэтому я соды сюда много добавлять не буду, вот буквально пол чайной ложки и наверх, потому что сода и разрыхлитель, они нам помогают нашему хлебу подняться. Сода, она в сочетании с кислотой это делает. Разрыхлитель, он, когда в воду попадает, в сочетании с температурой и водой, он сам по себе как бы выделяет углекислый газ. Поэтому я добавлю пол чайной ложки соды и чайную ложку разрыхлителя для того, чтобы наш хлеб поднялся. Также добавим пол чайной ложки соли, как усилитель вкуса, естественно. Также нам понадобится 2 больших яйца комнатной температуры, для того, чтобы они связали как бы наше тесто, чтобы потом наш хлеб не разваливался. Ну и самое главное, для этого рецепта нам понадобится, конечно же, бананы. Банановый хлеб все-таки. Возьмем 2 вот таких вот больших банана. Вот. Смотрите, чтобы они были уже не совсем переспелые и не гнилые, но точно так же зеленые, всякие недоспелые не надо использовать на этот хлеб, просто не получится. Кстати, если у вас бананы совсем-совсем просто вот вообще зеленые, очень сильно хочется банановый хлеб, вы можете просто взять бананы, положить их на противень и засунуть в духовку на где-нибудь на 180, минут на 20, там смотрите по ситуации. И минут через 20 в духовке они размякнут, и из них можно будет уже делать нормальный банановый хлеб. Также еще насчет бананов. Бананы, чем более они переспелые, тем более плотный будет ваш хлеб. Поэтому смотрите, чтобы они были как бы уже мягкие, такие переспелые, но чтобы они не были уже близко к состоянию гнили, потому что ваш хлеб тогда получится такой плотный-плотный, как кирпич. Еще нам здесь понадобится 100 граммов растительного масла. Берите какое-нибудь нейтральное растительное масло, без вкуса и запаха, типа рапсовое какое-нибудь. Растительное масло в нашем рецепте придаст нам сочность. Вот если вы даже сравните, этот рецепт можно, кстати, сделать и на сливочном масле, но если сравнивать рецепты на сливочном масле и на растительном масле, то растительное масло всегда будет сочнее, как бы оно будет придавать эту сочность. Почему? Потому что растительное масло остается жидким при комнатной температуре. То есть вы когда уже этот хлеб спекли, масло, которое там внутри распространилось, оно все будет жидкое, оно будет придавать такое ощущение сочности. Тогда как если вы сделаете этот рецепт
на сливочном масле, то он при каком-то температуре сливочное масло застынет, и ваш хлеб, он будет такой деревянный, уже буквально через час-два он так затвердеет, очень конкретно коркой такой. В общем, используйте растительное масло, граммов 100, такое без вкуса, без запаха. Теперь у меня здесь есть 50 мл греческого йогурта. На самом деле делать это можно на любом кисломолочном продукте, из него нам как бы нужна только кислота для того, чтобы активизировать соду нашу. Так что если там есть у вас какой-нибудь сметан, кефир, там даже ряженка, ну, неважно, буквально какой-нибудь кисломолочный продукт, любой из них пойдет. Я использую греческий йогурт только из-за того, что он густой и он рецепт не разбавляет. Туда же я еще добавлю пригоршню грецких орехов. Я их, кстати, немного обжарил на сковородке для того, чтобы добавить еще один как бы уровень вкуса. Еще я возьму пригоршню сухой клюквы, можно или изюм, или клюкву, или любые другие какие-нибудь сухофрукты. Только учитывайте, что если вы используете очень-очень сладкие такие сухофрукты, то уменьшите сахар, соответственно, ну, граммов там на 50 где-то. Из специй мы добавим чайную ложку экстракта ванили, или можно взять 4 сантиметра стручка. Ваниль нам поможет поднять и усилить все сладкие вкусы. Но это еще не все. В мой рецепт я добавлю по четверти чайной ложки мускатного ореха и гвоздики, для того, чтобы усилить вкус бананов. Как бы на первый взгляд так оно немного непонятно, но дело в том, что в бананах есть такое вещество, оно называется эвгенол. И оно отвечает за вот этот банановый, такой насыщенный банановый вкус. И при термической обработке эвгенол, он разрушается. Для того, чтобы восполнить вот этот вот банановый вкус, я не знаю, вот вы когда-нибудь пробовали, если вы делаете что-нибудь с бананами, нюхайте тесто, и оно так пахнет бананами очень классно. А потом после духовки там получается банановый вкус, ну так не очень. Так вот, в гвоздике и в мускатных орехах в них очень-очень много этого эвгенола. И когда он попадает, значит, в наше тесто с бананами, он просто восполняет и усиляет вот этот банановый вкус, и банановый хлеб получается такой насыщенный, такой, в нем вкус такой насыщенный банановый. Поэтому мы добавим четверть чайной ложки гвоздики и четверть чайной ложки мускатного ореха. Теперь у нас работы осталось на 2 минуты, это все просто буквально надо перемешать и засунуть в духовку. Давайте я вам покажу как. Начнем с сухих ингредиентов. Сухие и мокрые ингредиенты нужно смешивать по раздельности, и потом в конце их все смешиваем вместе. Сода и пекарский порошок начинают работать, и мы сразу же все это засовываем в духовку. Кидаем все сухие ингредиенты вместе, возьмем муку, сахар, ваниль, мускатный орех, корицу, соду и пекарский порошок. Хорошо все перемешиваем. Теперь возьмем мой любимый миксер, и сильно церемониться не будем, прямо все жидкие ингредиенты все закидываем прямо в миксер и хорошо-хорошо все перемешиваем. Этот же рецепт можно сделать и вручную, но, друзья, помните, что механизация нас привела в 21 век, так что если у вас есть какой-нибудь миксер или какой-нибудь блендер или что-нибудь такое, пользуйтесь им, упрощайте себе жизнь, просто не надо это делать вручную. Теперь соединяем наши мокрые сухие ингредиенты, хорошо все это перемешиваем, чтобы не было комков. Добавляем туда пригоршню грецких орехов, которые, как я уже сказал, поджарил немного на сковородке, и добавляем пригоршню сухой клюквы. Еще раз быстренько все это перемешиваем. Перекладываем там все в формочку. Видите, у меня такая вот неплохая, такая симпатичная квадратная формочка, типа как бы для хлеба. Ну, если вы хотите использовать любую другую формочку, для кексов какую-нибудь или, неважно, для торта какую-нибудь форму, оно отлично все получается. И засовываем нашу формочку на 170 градусов Цельсия, духовку где-то минут на 50. Минимум вот такая формочка, она будет около 50 минут стоять в духовке. Ну, смотрите по готовности, проверьте после 40 минут где-нибудь, если нет, то добавьте еще минут 10-20. Идеально, если у вас есть градусник, вы можете просто его тыкнуть в хлеб и посмотреть, он должен быть 96,5 градусов Цельсия. Если градусника у вас нет, просто зубочисткой или ножом, как вы там обычно проверяете тортики ваши. Тык, если готов, достаем. Ну вот и все, час спустя получается великолепный банановый хлеб, как я говорил, он сочный, темный, густой, тяжелый, такой вот очень классный. А теперь, как говорят на YouTube, бонус-рецепт. На банановый хлеб очень классно идет банановая помадка. Для того, чтобы сделать банановую помадку, мы возьмем немного сметаны, мы возьмем немного того же самого банана и немного сахара. Все это закидываем в блендер, хорошо все перемешиваем. Смотрим по вкусу, может быть сахара добавить больше, меньше, или банана больше, меньше, или сметаны, как вам больше нравится по вашему вкусу. Вот. Попробуйте, я уверен, вам понравится. Если у вас какие-то есть замечания, комментарии, обязательно пишите, как всегда. Жду ваших комментариев, ставьте лайки под видео, подписывайтесь, если еще не подписаны. Увидимся очень скоро. Всем пока.